Каким вы увидели этот матч? Какие были планы? Что понравилось и, естественно, что нет? Планы были выиграть, к сожалению, не получилось. Хороший противник достался. Действительно, без нападающих сегодня вышли. Хотим завтра попробовать немного в другом сочетании расстановку, чем мы играли до этого. Поэтому пришлось сегодня пойти на такие изменения. Ну, понятно, мы не можем быть довольны после поражения 2-0. Есть много вопросов в организации обороны. Если с атакой было много игроков из Академии, вот, в организации обороны, в организации выхода из обороны сегодня были проблемы поэтому особой радости нет. По первому тайму, ну, скорее всего, это опять же на чемпионат Туркмении, да, многих ребят бережете, Шаповал играл в группе атаки и довольно-таки резко и продуктивно, как нам показалось, как вам э, вот эти эксперименты с составом, с позициями, Беляев впереди, ну, пока, наверное, все-таки не очень у него получалось. Ну, Влад понравился, Беляев тоже первый тайм хорошо провел игру и вообще э, и второй тайм старался, я не могу, э, мы не можем критиковать его, э, поэтому... Э, Довольны, и Влада дебютом в атакующей линии нам нужно понимать все его возможности, сборы, как раз время для того, чтобы узнать что-то новое или наиграть что-то новое в команде. Поэтому ну, здесь это нормально, идет процесс на сборе, эксперименты, попытка привнести что-то новое в команду. Поэтому все нормально. Завтра. Игра более привычным составом, поэтому многих людей действительно поберегли. Вроде бы у нас много, но на самом деле есть некоторые позиции, где у нас дефицит.